больше интересует. Interessiert mich seit letzter Zeit immer mehr und mehr. Потому что до этого я занимался театром, который не был рассчитан на широкую публику. Geplant war für ein breites Publikum zum Einsatz. Он был больше рассчитан на знатоков. Das war eher bisher projektiert на узкий круг любителей. Sozusagen einen kleinen Kreis сложного искусства. Liebhaber, die schwierige oder komplizierte Kunst. А последнее время мне все больше интересует театр, который может менять действительность, влиять на действительность. In der letzten Zeit interessiert mich immer mehr Theater, was auf viele Menschen einwirkt und was die Wirklichkeit selber damit auch beeinflussen kann. Поэтому один из моих последних проектов в Петербурге был. Deshalb war eines meiner letzten Projekte in Sankt Petersburg. Спектакль для детей. Eine Inszenierung für Kinder. Я никогда не делал спектакль для детей. Ich habe noch nie eine Inszenierung für Kinder gemacht. И мне хотелось сделать большой, und ich wollte einen серьезный, ernstzunehmendes, разговор с детьми. Gespräch mit Kindern führen. И это спектакль счастья. Und das ist die Inszenierung das Glück. И детям не важно, кто его сделал. Und den Kindern ist es eigentlich egal, wer es gemacht hat. Им совершенно не важно. Известный это режиссер или неизвестный. Ob das ein bekannter Regisseur ist oder ein unbekannter Regisseur. Сколько у него наград. Wie viele Auszeichnungen der gekriegt hat. Для них это нет никакого значения. Das hat für die keine Bedeutung. А для меня это серьезный экзамен. Ist das eine ernsthafte Prüfung, die ich damit abziehe? То же самое в Дюссельдорфе. Для меня это серьезный риск и экзамен. Eine wichtige Prüfung, die ich hier zu bestehen habe. Потому что Дюссельдорфцам не должно быть дела до того, кто я такой. Die dürfen da nicht fragen, wer war denn das, der das hier gemacht hat. И насколько я известен, или неизвестен. Das soll die nicht kümmern. Мне интересно было сделать спектакль для этого города, повторюсь. Für mich war es interessant, und das wiederhole ich nochmal, eine Inszenierung für diese Stadt zu machen. Мне бы очень хотелось, чтобы этот спектакль город принял. Ich wünschte mir sehr, dass die Menschen dieser Stadt das Stück annehmen können. Мне бы очень хотелось, чтобы в этот город ездили люди. Смотреть этот спектакль. Viele Leute hierher kommen, extra nach Düsseldorf kommen, um diese Inszenierung zu sehen. Его невозможно вывести, этот спектакль. Die kann man nämlich nirgendwo anders zeigen. И поэтому одной из идей было, во-первых, использовать все возможности, которые есть в этом театре. Alle Möglichkeiten, technische Möglichkeiten dieses Theaters zu nutzen. И второе, привлечь людей, которые в этом городе живут. Weite sozusagen die Leute hier heranzuziehen und ins Theater zu bringen, die hier leben. Und Spektakel ist Chor. Und deshalb gibt es in dieser Inszenierung einen großen Chor. Das sind Düsseldorfer. Und das ist ihre Inszenierung. Я надеюсь, что, ну, я всегда занимался образным театром. Ich habe mich immer mit sinnbildlichem Theater beschäftigt. И вообще театр для меня это искусство, которое воздействует на зрителя, на человека, который воспринимает его большим количеством информационных возможностей. Im Besonderen dafür, dass es ganz viele verschiedene Informationsstränge gibt. Для меня всегда текст в театре не был главным. Der Text war für mich im Theater nie das Wichtigste. Он был одним из, er war einer von
составляющих. Den Grundvektoren, die dort arbeiten. И даже если мы убрали бы Und selbst wenn wir все постановочные эффекты, die ganzen Inszenierungseffekte wegnehmen würden, как только даже текст начинает Текст не может жить на сцене вне артиста, например. Dann kann sozusagen selbst der Text alleine ohne den Schauspieler auf der Bühne auch nicht existieren. И он уже не тот, который мы читаем, когда остаемся с ним наедине дома. Sozusagen auch schon alleine auf der Bühne nicht mehr das, Само присутствие артиста, Text haben, wenn wir zu Hause alleine sitzen und ihn lesen. Das heißt schon alleine das Zukommen eines Schauspielers. Текст менее значим, чем сам артист. Den Text schon weniger wichtiger als den Schauspieler selbst. А еще артист надевает костюм. Und dann zieht der Schauspieler noch ein Kostüm an. А еще он помещается в некую среду. Und er begibt sich in irgendetwas hinein. И театр обладает гораздо большими Und возможностями hat viel mehr Möglichkeiten, воздействия на зрителя, чем просто auf текст. Uns Zuschauer zu wirken, als nur der Text alleine. И в этом смысле всегда есть конфликт с драматургией. Вернее, с драматургом. С драматургом. Autoren, immer einen Konflikt, der muss einfach... Это мой давний с ними разговор. Das ist, mein langgehegtes Gespräch, was ich mit Autoren habe. Но театр — это Aber das Theater место, ist ein Ort, где люди dort воспринимают Leute, искусство das, sozusagen das Kunstwerk, большим sozusagen количеством mit vielen сенсорных таких сенсориken wahrnehmen. И сенсоров, да, то есть как бы. И в этом смысле, ну, в данном случае мы использовали то, что было здесь. Этот спектакль мог идти и в другом месте, наверное, и тогда он был бы другим. Но место, в котором происходит явление, оно всегда очень важно. То, что касается финского артиста, который играет главную роль, мне было важно сыграть тоже в эту игру. Мне важно, чтобы Йозеф К. был другой. Чтобы он не был похож ни на кого. Поэтому человек, который приехал из Финляндии и два месяца здесь жил, в среде, которая для него была, по сути, абсолютно похожа на кавкианскую среду, где он не мог говорить, er nicht sagen konnte, у него, он не понимал, что происходит вокруг, у него нет друзей, он оторван. Он испытывал von dem, was er normalerweise kennt, огромное количество чувств, которые, hat viele Gefühle entwickelt, die на мой взгляд, испытывал Йозеф К. Nein, ich bin Prokurist Йозеф К. Йозеф К. Nein, ich bin Prokurist. Kein Zimmermaler. Йозеф К.